Здравствуйте, меня зовут Оксана. Сегодня я расскажу вам о разнообразии узоров и красок в природе. Нас привлекает красота узоров, форм и сочетаний цветов. Какие-то произведения искусства поражают яркостью и эффектностью, а какие-то очаровывают своей утонченностью. Нас восхищают произведения человеческих рук, но не меньший восторг у нас вызывает разнообразие узоров и красок в природе. Например, голожаберные моллюски отличаются яркой расцветкой. Для них это служит защитой от хищников, а для нас – образцом необыкновенной красоты. Хамелеоны известны способностью менять свою окраску. Они делают это для маскировки или предупреждения, а также для того, чтобы привлечь противоположный пол. Иногда совершенно не похожие друг на друга животные как будто закончили одну художественную школу, например, паук-скакун и павлин. Многие животные устраивают красочные представления, чтобы продемонстрировать все свои достоинства и таланты. Настоящими мастерами в этом можно назвать самцов райских птиц. От них не отстают самцы и самки западноамериканских поганок. Их брачный танец отличается удивительной синхронностью и грациозностью движений. Они устраивают на воде настоящий балет. Самцы шалашников талантливы в другой области. Они обустраивают свое гнездо с таким вкусом, что им позавидовал бы любой дизайнер. Произведения искусства можно найти даже на морском дне. Их автор – белопятнистый иглобрюх. Самцы этого вида рыб строят гнездо в песке, придавая ему характерный рисунок. Они усердно трудятся для того, чтобы их шедевр по достоинству оценила самка. Как по-вашему, произведение искусства, которое мы видим в живой природе, это продукт эволюции или результат творчества создателя? На этом у меня все. До скорой встречи!